Всем привет! Вот. Сейчас вот хочу показать всем проблему. Ну, не проблему, а так сказать, проблему, с которой столкнулся я. После ремонта головки, ну, а точнее, варили мне раковины, вот, и протачивал ее. Собрал двигатель, все, как бы, все как было. Завел, машина нормально работала, без шумов, без ничего. Начал ехать, проехал где-то несколько километров, и получается, что появились посторонние шумы. Ну, похоже, как на гидрокомпенсаторы. Вот. На холодную это незаметно, и как бы все тихо и хорошо. А потом начинает тарахтеть. Сейчас заведем. Сначала было слышно, как стучал один гидрокомпенсатор. Потом все вроде более-менее. Ну, сейчас что-то опять клацает. Собственно, вот, слышен легкий стук, ну, даже не стук, вот, а так, легкое проявление стука. Сейчас вот пройдет время, и он начнет усиливаться. Пропал, опять проявляется. Не могу определить, то ли это пробовал, менял гидрокомпенсаторы, вот. Но с заменой, как бы, ну, скажем так, ничего не менялось. Вот. Ну, имеется в виду, брал у товарища другие гидрокомпенсаторы ставил. Ну вот, в итоге ничего не изменилось. Может, проблема с маслом. Масло залито 15В40 торговой марки Лукойл. Ну, дешево, но сердито, как-то так. Опять стук пропал. Да, долго ждем, ну ничего, надо, наверное, ускорить. Мотор прогревается и начинает стучать громче. Периодичность тоже меняется. Ну, до этого ездил на полусинтетике, было все нормально.
На драйве очень много информации по этому поводу, но никто не описывает, что, допустим, на холодную завелся, ничего не стучало, потом машина поработала, начинает стучать. Стук не постоянно, но меняется постоянно. Да, мотор 1.8 NE, 90 лошадиных сил. Ну вот, стук уже на 6-й минуте усилился до, я не знаю, до каких мер. Очень-очень громкий стук. Ну, и это на холостых оборотах. Если кто-то может что-то сказать по этому поводу, пожалуйста, не оставайтесь в стороне, подскажите, в чем может быть проблема, как бы, ну, попробую, конечно, обойтись малой кровью, скажем так, просто помыть, почистить гидрокомпенсаторы и, возможно, сменю опять же масло на полусинтетику, вернусь